Любимый человек, таблетка счастья. Аналогов подобных не найти. Взаимная любовь — две равных части одной души, сумевшей расцвести. Любимый человек поймет по взгляду все то, о чем не высказать в словах. Любовь небес — бесценная награда. И все наверняка в ее руках. Любимый человек не обижает, не упрекнет, не станет унижать. Он сердцу быть свободным разрешает. Не кинется от трудности бежать. Любимый человек подобен свету, что освещает мир души твоей. И если далеко он будет где-то, то все равно нет ближе и родней. Любимый человек не отнимает, а отдает, не требуя вернуть. И сложный час он крепко обнимает, в слезах не разрешая утонуть. Любимый человек, тебя касаясь, разбудит страсти и нежности моря. И в самом сокровенном признаваясь, он знает, что доверился не зря. Любимый человек не раздражает, на сердце от него всегда покой. Он чувства бесконечно умножает. Ты знаешь точно, он один такой. Любимый человек всегда от Бога. Он лечит душу без лекарств, аптек. И если есть любовь, как это много знать, что и ты, любимый человек. Он один у меня, самый лучший на свете мужчина. И смотреть на других мне не хочется даже во сне. Вот и спряталась я за любимую сильную спину. И за этой спиной так спокойно и радостно мне. Он один у меня, чуткий, близкий, родной и желанный. Мой учитель, судья и любовник, и муж, и отец. Он в моей голове, и в душе, и в мечтах постоянно. Есть ли рай на земле? Да, внутри у влюбленных сердец. Он один у меня, вызывающий бурю эмоций. Это нежность и страсть, и отряд мотыльков в животе. Он закроет глаза, что-то скажет мне вслух, улыбнется. И опять растворюсь я в душевной его теплоте. Он один у меня, бесконечно любимый, надежный. Как жила без него, я не помню. И вряд ли жила. Точно знаю теперь, если любишь, то чудо возможно. Я бутоном была, но в объятиях его расцвела. Он один у меня, это больше, чем счастье земное. Все вокруг суета, лишь любовь заставляет дышать. Я его от беды и болезни и грусти укрою, чтоб делить с ним любовь и деленьем ее умножать.